Торговый центр «Суар-Плаза» представляет. Откуда приходит мода? Запутывая нас в хитросплетениях стилей и тенденций, эта капризная дама явно не желает указывать прямо место своего рождения. Современная мода не привязана к странам и континентам. Так бренды, родившиеся на Востоке, пересекая границы, становятся истинно европейскими марками. И наоборот. А многие модельеры, обращаясь к культурному наследию других стран, питаются яркими эмоциями, наполняя свои коллекции необычной новизной и изюминкой. Наверное, первое, что приходит на ум, когда речь заходит о западной моде, это классика во всех ее проявлениях. И, пожалуй, главным представителем европейского стиля считается классический мужской костюм. В борьбе противоположностей участвуют не только Запад и Восток, но также спорит север с югом. Так, например, Строгий и даже немножко чопорный английский крой классического костюма всегда соревнуются с выразительной манерой итальянского кроя. Мужские костюмы известных итальянских брендов, таких как Бруно Беллини или Винзор, изготовленные по всем европейским традициям. Натуральные ткани от всемирно известных мануфактур и лучшие итальянские лекала, которые позволяют пиджакам и брюкам садиться на любую фигуру и рост. Эти же принципы касаются и более демократичного европейского стиля – casual. Комфортный стиль casual, пожалуй, смело можно назвать основным направлением современной западной моды. В этом стиле одеваются политики, бизнесмены, кинозвезды и простые клерки. Но это совсем не значит, что стиль casual стал синонимом доступной одежды. Особым шиком считается при внешней демократичности моделей сохранять высокое качество материалов, безупречность кроя и изысканность стиля, свойственные люксовым маркам одежды. Одним из самых ярких представителей этого направления стал итальянский бренд Дондап совладельцем которого является легендарная марка Луи Виттон Дондап имеет чрезвычайный успех в италии это у них самый самый в данный момент ну такой демократичный модный очень хороший бренд в том то что э, все потребители нужно доело большой масс и большой люкс Именно вот эта золотая середина, как мы называем, это три лакшери, именно доступный люкс. И вот поэтому они попали вот в эту точку именно в нерв потребителя, для того, чтобы... Быть успешным. В изготовлении коллекции Дондап используется японский деним, смешанный с кашемиром, высококачественная кожа и хлопок. При окраске дизайнеры применяют энзимы шампанского и специй, что объясняет оригинальность расцветок одежды Дондап. Конечно, западная мода не смогла бы развиваться, если бы не черпала свое вдохновение в культурах других стран и континентов. Ткани, родившиеся на востоке, уже давно прочно вошли в европейские традиции шелк и парча наиболее точно выражают ощущение французской красоты и элегантности. Модный дом Вейл стал первым французским брендом, подарившим покупателям еще одно истинно европейское понятие – прет-а-порте. Готовую одежду, изготовленную не индивидуально, но сохранившую всю безупречность и качество одежды от кутюр. И по сей день марка Вейл остается синонимом европейского комфорта и утонченной французской элегантности. Именно поэтому ее предпочитают зрелые обладательницы изысканного вкуса. Еще один истинно европейский дом, почти в каждой своей коллекции отражающий дух и традиции других народов – немецкий дом «Лаурель». Одежда от Лаурель отражает женственность и уверенность посредством моды. Согласно философии бренда, женщина Лаурель – это воплощение современной женственности. Сильная, но мягкая, хладнокровная, но страстная. Властная, но трогательная, амбициозная, но нежная. Одно качество не исключает другого. Впрочем, как и вся современная мода, удивительно органичное сплетение противоречий. Торговый центр Сувар Плаза ⁇ это собрание более 80 всемирно известных брендов в центре столицы. Превосходное качество обслуживания и огромный выбор эксклюзивных товаров для самых искушенных. Сувар Плаза ⁇ вкус лучшей жизни.